Итак, конкурс вечерних платьев завершен. Но и он не определил победительницу. Поэтому я назначаю дополнительный конкурс. Дефиле в купальниках. Виталик, такой конкурс уже был. Ну и все. Я с первого раза ничего не понял. Идите, готовьтесь. Виталик! Кто вы такие? со? Вам от меня надо? Виталик, вспоминаю же, я твой папа. Это Петрович из гаража. А это участковый. Сегодня футбол, и мы решили взять тебя на стадион. Сядем в фан-сектор, покричим. Так, какой футбол? У меня сейчас э, дефили в купальниках. Нет. Виталик, сегодня Лига Чемпионов. Динамо играет. Динамо? Так, здесь другое дело. Так и футбол раз в году. А дефиле в купальниках я и завтра подымлюсь. На футбол! <реш> О, вот то. <так. свят> Класс. Виталик, мы, наверное, умоемся. <свят> Виталик, зачем ты нас так разукрасил? Да Та ну, як ты зачем? не узнали. <свят> Или вы голыми на поле выбегать не собираетесь? Ладно. Ладно, идите умывайтесь. Такой праздник болельщикам испортили. <реш> так, я сразу предупреждаю, что если на трибуны мне прилетит мяч, то я его отдать не собираюсь, ясно? Виталик, а зачем ты взял с собой эти бутылки? Ну, mm -hmm. все, чтобы попить. Вот, <реш> Все, вот среди в, в туалетной стоять. Дядя, мяч подайте. <свист> а ну давай сейчас чисто на технику пробью. Дядя, футбол дело для молодых. Су. Ты коноплянку вообще знаешь? Це я ее тренировал. Сейчас с Шивей играем. Да ладно, так мы же сыграем 4 на 4. Не, пацанва, у нас нема времени. Мы щас идем на стадион. Будем на поле голыми выбегать. Все-таки не хотите, да? Ладно, просто подивимся. Туда. Все понятно. Дяди испугались. Слабо. все. Ладно. Играем. Так ну что играем-то? на деньги нема смысла, потому что у вас здесь нема. Предлагаю на позорняк. Кто проиграл, становится в стеночку, а победитель пробывая по задницам мячом. Виталик, ну мы же на стадион собрались. Музик, ты что, испугался? Виталик, называй меня папой. Музик, сейчас не время разбираться. Снимаемся стады. Ну, чтобы не попутаться до свои. Бабушка, вы не видели мяч? Нету тут никаких мячиков. Вали отсюда! я Бренина? Ты да, ты да что? Ты, ты, ты беременна? Да, да просто не, просто нефиг тут всяким во дворе гулять. Да, Опа! Да! <звучит> <говор> Короче, так. Дед, вставай на дырку. Будешь варить мотала. Милиция в защите. Электрошок есть. Та сутка, сутка. Яйца и цей музык в нападении. Только ж в распасовочке сам не гонял. Камар. <реш> так, скоропеты. Играем по правилам. По ногам не быть, а то буду быть по ногам. Дай сюда! Пасуй сюда, на весь их лупану через себя. <реклама> Здесь сколько можно сдать живот. Все уже... Тяни. Ну, все, давай! <это> <реклама> Кто так бьет, дед? с мечом не до их тюлечкой. Югенька слепнув и полетела куда надо. Виталик, ты в порядке? Я вспомнил. Наконец-то. Мы на футбол опоздали. Штрафной. Я заработал, я проблем. 3ほ5、Hop. вам повторяю. Да, мяч нос. но зеркало это не мы. Ребятки, вы попали на тысячу долларов. Ну так потому что не надо парковаться, где попал. да попал. Я... А вы почему паркуетесь не в положенном месте, а? Проблем захотели? А? Чего? Вы знаете, с кем вы разговариваете? Один звонок и эту вашу детскую площадочку с землей сравняют. Ладно, ну, давай ты завязывать. будем на футбол, ты да? Отсюда мы у нас билетами. Який сектор? Правый? Ребят, вы из правого сектора? Извините, я все сделаю. Футбол. Класс. Ну так бы и сразу. Бачили, как я Давай, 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 давай. Нужно размяться перед матчем. Ты на, на, лепше вот это в алкотестер. Дум, дум, дум. Я же вижу, ты размялась как следует. А что, нельзя? Господи, алкотестер зламала. Що ти п'єш, Артут? Суво псівся, ну дай та суда. Все старий тайм собрались. Віталік, ми півка для ривка. Бегать будем быстрее. Я вот свек выбегает. Нет, но голос забыть не можете. Я думал, все мы одна команда. Все мы сейчас выйдем и покажем, как надо играть футбол, чтобы нас захватили. Виталик, мы тебя не подведем. Вот сейчас выйдем и покажем наш уровень, да? Да. Ну ты где ты дырка? Что не мог в падении споймать? Я уже не в том возрасте, чтобы прыгать за мечом. Так, конечно. А если бы там стояла бутылка пива, сиганул бы. Подождите. Я вспомнил. Я до этого был главным тренером Динамо. Всё, Давай. перед десь мені з правого фланга, на лівий. Потом в на правий. Потом в на лівий, потом на мене, потом на тебе. Потом на мене идти. Віталік, а давай, як і грали. Ну знай то. Літо кому мені м'яч дайте, а я ж до удара в дев'яточку кладу. Вот с этим бы игроком я бы футболком обменялся. Может, вдарисуешь нам пару голов? Ну, заморозено. Нет, так будет нечестно. Может, мы все-таки поборем коррупцию? Надежда, только на таких, как ты. А за два морозных. Ладно. были наши ворота. Да? Ну, перепутав трочки. Все, Евгеньевна, теперь буду знакомиться только в этой футболке. Ну, чтобы сразу бачили, как меня зовут и сколько мне роков. Ну ты тогда спереди напиши Рубенчик, чтобы все знали, кто твой спонсор. Так только не сильно там быть. Мне еще укол недавно сделали. О, вы там бейте полегче, я все-таки милиционер. А, а где Виталий? Да ну дай я разлучил чисто на технику. О! Не успели на стадион, то хоть по телевизору в футбол поднимемся. Ну, здесь сядет идти, все не пропустило. Спасибо, мы постоим. Mm -hmm. Ой, ну что вы обязаетесь? Надо было, как я, сковородку в сорте подкладывать. В чем причина поражения вашей команды? <как> Значит так. Во-первых, поле было мокрое. Во-вторых, погода была плохая. В-третьих, на переезде панду поездом сбила. Короче, все было против нас. Виталик, ну ты хоть что-нибудь вспомни? Вспомнил. Некую конопленку я не тренировал. Я тренировал в Ого, ты вы кто-то на поле голый выбезал. На его месте должны были быть мы. Да все, уже нема Виталик, ну как тебе мой завтрак? <свят> а мой завтрак тебе понравился? Ну, мой ведь понравился больше всех, правда? Если честно, то э, э, мне понравился Наташин. <свят> а Коли и Тамара и Настин. <свят> <свят> да сутка, сутка. Носить добавки. <свят> Коля, ну что ты начинаешь? Ну что я попробую? Если хочешь, сейчас я за... возьму и пойду вздевешусь. Пожалуйста, прям сейчас. Так. Сколько? Сто килограммов? Ну, это просто станите зуды. Извиняйся, чем я раньше занимался. В парк ходил. Mm. И все я там робил? Бегал за каждой юбкой. О, значит, я бегал, чтобы держать себя в форме. А <свят> сеструшки В общем, я сейчас быстро в парк, пару кружечков наверну. Может, похудею, заодно вдруг что-то вспомню. Виталик, привет! Синочка, я принесла твоїй любімій голубці. Бери, кушай. Спасибо, конішно, ви оцінь добрая женшіна, но мені щас не до голубців. Я оп'ять начинаю бігать в паркє. Віталік, називай мене мамою. Женщина, щас не врємє розбираться. Це <реш> одного з нічого не буде, де? Без зма. <реш> Тану в такую погоду бегать. Не. Скоро <laughs> слышу, Виталик, ты свитерок пиддив. О, привет. Паре. -а. Мужчина с большим сердцем, но плохой памятью не интересует. Я тебя завтра не вспомню, но ты меня не забудешь. О, Виталик, это что-то новенькое. Подожди. Откуда ты знаешь, как меня звать? Да я помню тебя. А, ты часто сидел на лавочке и смотрел, как я бегаю. Продолжаешь в том же духе? Знакомишься с девушками? Ты да ни с кем я не знакомлюсь. У меня между прочим три жены. Ну, люди так казаны. Я просто память потерял. Я помню, что я любил бегать. Ну, в уже. Пробежимся вместе на твоей спальне. Так ты бегу на большие дистанции, да? А я как раз разминаюсь перед марафоном. Хочешь поучаствовать? Или тебе слабо? Кому? Мне? Меня... Легко. Сколько там марафон? 42 километра. Это получается, 84, да? Не, ну просто це, це обратно треба буде біжати, да? Короте, ні. Спасибо, пока. В мене обід. Дресті, а дайте мені яку-то параболу поживати. Тільки за дієтичну, для спортсменів. Ау. Ну, понів, це нікого нема. Ты пока я память потерял в стране, бесплатно питание выдали? Нормально! Так. Ну и вот тут... Ну, я... О! Сы тепленькая! Я не понял. А ты что тут делаешь? Я извиняюсь. Стой ты куда? Я тебе сейчас... Стой! Ну нельзя тебе, Евгений, ну нельзя, ну ты же на диете, ну... Ну чё ты? Ну чё ты? Ну... Ой. Ну, ты, ну терпеть надо, ну терпеть, малыш. Спасибо! <реклама> а ну стой! А ну стой! Отдай курицу! Готовься ты! Отдай курицу! Стой! Я извиняюсь. Стоять! Отдай курицу! А ну, стой! Моя машина! Стой! А ну, стой! Сейчас я тебя… Стой! яаж вэ Ну и куда он делся? Стойте! вы здесь заплатили! Так это он! Стой! <соценно> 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 Дед, все надо куриный. Виталий, ты когда меня же вспомнишь? Я Петрович. Дети, не время вспоминать! Ты не спрятаться надо! Богдановна, а? вот ты так сильно похудела. Колись, в чем секрет? Евгений, целый день картошка, морковка, свекла. Варила? Копала на огороде. Тут, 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 не тут, Здрасте. В саде паразит. <решит> <решит> Евгеньевна, на. Будет тебе, Евгеньевна, яблочная диета. Ай, боже, какая прелесть. Да, Ай, да. это все мне. Тоби, тоби, моя бубочка. Ой, ой, ой. И сколько наверное, таких яблок съесть? Ой, да одного хватит. Тут главное, что они не Мусина, подергать курицу. Фух. поучаствовать в марафоне? марафоні? Пиніт неділи. Щоб ти не думала, що я тюфяк. А чому ти у платі? Це нова форма. Для майстерів спорту. Бізнесно-народного класу. А почему ты з курицею? Я це, якщо вдруг проголодався, яйцо видавив, взів і нормально. Я так ось два рази ділив. Будеш? А ну-ка, стой! Так, мені пора пока! Ой!

Стой! Акуба! Виталий, садись! Вот это музык, ты вовремя. Опять что-то натворил. Все началось в первобытном обществе. С куска мяса. Давай, змы до дома. Кстати, тебе платье не надо. Давай, змы! Я вчера видела, как на переезде панду поездом сбила. Слушай, ты заканчивай худеть, а скоро в голодный обморок падать будешь. <comigo> Замерился, труска. Привет, Коля. Если зина у меня будет в Зитомире, то сбегать до нее вообще не проблема. Виталик, ну как ты побегал? Нормально. На 10 лет вперед. Похудел, наверное. Кстати, надо взвеситься, посмотреть, сколько я скину. А ну? Не понял. 120 килограммов. Вот это так попил. Это может курица на 40 килограммов тянет. В этих весах села батарейка. Они неверно показывают. Так а что ж вы сразу не сказали? Все, Больше никаких диет! С яблоками. будешь? О, ну да. Вы же своих не есте. Коля, все, теперь ты на диете. Если хочешь похудеть, то лучшая диета – это любовь. И, кстати, после шести тоже можно. Transcrição e aí